Здорово всем! Вы на канале School PV. Практически все новички задаются вопросом, в какую фракцию вступить в Марае, какая из них будет лучше для той профы, за которую они играют. Ответ прост – никакая. За какую бы расу и класс вы бы не играли, вам придется побывать во всех трех, так как в каждой фракции есть полезные ништяки для всех проф. Для того, чтобы у вас была возможность вступить во фракцию, вы, естественно, должны быть 95-го левела, так как с этого уровня в принципе открывается доступ к Мараю. И у вас должен быть пройден 79-й престиж в пещере драгоценностей. Для вступления в любую из фракций вам нужно будет заплатить 200 тысяч юаней главе выбранной фракции. В Ордене Солнца это вот этот симпатичный седой ребенок по имени Архат Солнца. Очень красивое французское имя, ну это не удивительно, игра все-таки итальянская. Когда у меня будет сын, я назову его точно так же, Архат Солнца. В Ордене Мрака это вот этот замечательный молодой человек по имени Шагнаград. Я сказал, это человек. Чем он хуже других? И в Армии Зари это вот эта светящаяся субстанция, сквозь которую все время летает какой-то хуйло в капюшоне. Его называют Двуликий. Все думают, что это тот тип в капюшоне, но я уверен, всем заправляет вот эта светящаяся хуйня, а он тут для декорации летает. После того, как вы определились с выбором, подходите к одному из них, и там будет строчка с названием фракции и надпись «Присоединиться». У меня сейчас надпись «Покинуть», так как я уже во фракции, а у вас будет «Присоединиться». Нажимаете, платите 200 тысяч, и вы во фракции. После вступления во фракцию в окне ваших характеристик станет доступна кнопка «Фракция», нажав которую у вас появится вот такое окно. В нем вы увидите название вашей фракции, ее логотип, краткое описание, список предметов, которые вы можете или в скором времени сможете приобрести в этой фракции, и список всех фракций и очки престижа и подвигов, набранные вами в этих фракциях. Очки престижа открывают доступ к покупке новых предметов в вашей фракции. Скажем так, это аналог репутации. По достижению определенного числа репутаций мы можем купить более крутую ранговую шмотку. Так и тут. Больше престижа, больше крутых вещей. Посмотреть необходимое число престижа для определенных вещей вы можете у своего интенданта, наведя курсор мыши на вкладку с предметами. А вот очки подвигов это уже расходуемые очки. Они нужны для покупки разблокированных вами предметов. Для некоторых предметов нужны еще и юани. Добываются эти очки за ежедневный часовой квест, за ежедневные квесты по Марайской доске 7 убийств, за ежедневный квест «Предрассветные звезды», по которому нужно найти Шаохао, за еженедельный квест на Атуина по тайному указу, за еженедельные PvP и PvE ивенты и за прохождение пещер вечности для сотых уровней, то есть за убийство Аурагона. Также для ускорения роста престижа предусмотрено 3 специальных жетона. Первый добавляет плюс 80% к престижу, второй 50, третий 20, то есть вы их одеваете, и за выполнение ежедневных квестов у вас будет больше престижа добавляться. Эти жетоны бессрочны. У них нет ограничений по времени, они действуют до тех пор, пока не закончатся пополняемые ими очки престижа. Каждый жетон можно взять только один раз, причем один жетон на одну фракцию. То есть если вы в Ордене Солнца возьмете жетон на 80%, в этой фракции вы другой уже не возьмете. И жетон на 80% в другой фракции вы тоже уже не возьмете. У вас останется только 2 жетона. Определитесь с приоритетами. Выберите ту фракцию, в которой больше всего ништяков для вашей профы, и там возьмите жетон на 80. А остальные 2 оставьте уже для менее приоритетных. Взять эти жетоны можно по достижению 580 очков престижа в вашей фракции. Стоит он 150 подвигов, берется у главы вашего ордена. После того, как в первой фракции вы соберете все полезные вкусности для вас, перемещайтесь в следующую. Как покинуть фракцию я показывал в начале ролика. Но не забывайте, что на выход из фракции существуют ограничения. Менять фракцию можно не чаще, чем один раз в неделю. И при выходе из фракции вы не сможете вступить в любую другую в течение 24 часов, ну или вернуться в старую. Теперь поговорим про вот эти ништяки во фракциях. Я сейчас не буду говорить про те предметы, которые есть абсолютно в каждой фракции, их посмотрите потом сами. Я расскажу то, в чем они различаются. Сразу скажу, что сотые скиллы есть абсолютно в каждой фракции, абсолютно для каждой профы. То есть по одному сотому скиллу для всех в каждой фракции. Итого 3 сотых скилла с Марая. Все, к сотым скиллам больше не возвращаемся. Теперь поехали. Армия Зари. В ней 80-е скиллы на маг классы, шмот на лейт классы, оружие на хэви классы, дополнительный итем письмо директора Куба, полет на древних изооморфов, маунт единорог фиолетового цвета, декоративный питомец двуглавый орел, шлифовка на плюс 245 хп, соски на магическую атаку, особый камень янтарный 9 уровня, все особые камни 9 уровня во всех фракциях. Орден Мрака. 80-е скиллы на лейт классы, шмот на хэви классы, оружие на маг классы, дополнительный итем, второй пропуск в ущелье Феникса, полет на амфибии и теней, маунт единорог желтого цвета,
Декоративный питомец Вуали Хвост. Шлифовка на плюс 130 к максимальной магической атаке. Соски на магическую и физическую защиту. Особый камень рубиновый. Орден Солнца. 80-е скиллы на хэви классы. Шмот на маг классы. Оружие на лейт классы. Дополнительный итем свиток перерождения. Полет на людей из сидов. Маунт единорог красного цвета. Декоративный питомец скелет динозавра. Шлифовка на максимальную физическую атаку плюс 130. Соски на физическую атаку. Особый камень сапфировый. Согласитесь, вид охуенный сверху. Я старался. Если тебе нравится этот вид, поставь лайк. На этом все. Надеюсь, после просмотра этого видео у вас больше не возникнет вопрос, в какую фракцию вступить. Подписывайтесь на канал, репостите этот видос. Лайк еще, да, поставьте. Ну, вот серьезно, вот поставь ты этот лайк. Вот тот, кто поставил лайк, тот охуенный пацан. Серьезно. Если посмотрел это видео и не поставил лайк, то все. Пиздец. За тобой уже выехали. До свидания.